Всем привет, дорогие друзья, с вами Артем. И сегодня я буду пробовать яичницу, которую сделал в микроволновке. Яичницу. Итак, давайте начнем. Вот сама яичница. Вот она. Я не знаю, вам видно или нет. Ну сейчас я. Ну ладно. Так. Я буду сейчас ее пробовать. Кусочек. Сейчас. Вкусно. Так. Давайте попробуем желток. О, желточек. Горячо, потому что я только что достал из микроволновки эту яичницу. Ну, вы меня спросите, сколько я ее там жарил? Нет. Ну, короче, вы поняли. Ну, где-то минуту 30. То, что говорят на ютубе, там где-то 3 минуты надо жарить, это не все ложь. Я уже на 3-й минуте... Ой, какой 3? На 1-й минуте яичница взорвалась. Почему-то. Вкусно. Очень вкусно. Ой, ну очень вкусно. Просто вкусно. Ну что ж, не забывайте подписываться на мой канал, ставить лайки. До скорых встреч. Вы всем пока.